Говорят, можно смотреть на костер, на воду, ну еще там на что-то. И на зятя. На сына. Не буду показывать. Показать тебе, нет, сын? Ладно. Показывай, там не видно нихера. Сократись этим. Скройся фонариком. Вот. Это мы на рыбалке. Красота. Ночь. 12 часов. Покушали рыбы, колбасы, яблоков, сыру, блинчиков дочери. Напились воды святой. И смотрим сейчас на костер. Там у нас палаточка. Большая медведица. Вот тут палаточка у нас. Да. Не видно, наверное, ну. Сегодня буду у костра спать. Нет, конечно, палатки. Шучу. Не, костер классный полыхает у нас. Да. Ладно.